Положил побольше дровишек. Сейчас поярче загорит. О, ярко горит. Пламя сантиметров 70, наверное, в высоту. Потом еще дрова будут. Еще пожгу. Ива сушеная, настриженная по кусочкам. Красиво горит. Побольше дров, побольше пламя. О, как разгорелось. Всем привет! С наступившим Новым годом! Всего хорошего! Ездите на природу почаще. Жгите костры. Жарьте шашлыки, сало. Отдыхайте. Сегодня, кстати, -2, так снег подтаял. Лепится очень хорошо. Можно снеговиков катать. Или в снежки играть. Вот теперь. Красиво горит.